Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Сейчас посмотрим, что у нас тут сегодня есть интересное. О, все, я знаю, на чем я буду сегодня играть. Я вам сейчас покажу одну из метовых сборочек. Не знаю, насколько она, правда, метовая, насколько она актуальна на хай-рангах, но я знаю точно, что на моем ранге она работает. Я играю, если что, на Платина 3, и сегодня я, кстати, играю вместе со своим подписчиком под псевдонимом Марк. Все его знают с авточеса. Вот, поэтому он тоже уже достиг ранга платины, поэтому мы будем сегодня разрывать и веселиться по полной программе. Короче, я буду вам показывать сборку звездочеты через Лулу и через Кири Милио. Поэтому присаживайтесь все поудобнее. Всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего, соответственно, вам дня. Не забудьте поставить свои лайки, подписаться, если до сих пор этого не сделали, а также подписываемся на мой телеграм-канал. Все ссылки закреплены в описании под видео и в комментариях под видео. Ну, а если можешь стать спонсором, то милости прошу к нашему шалашу. За одно дыхание чисто так, просто все рассказал. В общем, по поводу вот этой вот сборки, которую я хочу вам рассказать. Во-первых, звездочеты в каждой игре меняют свою синергию. То есть они нестабильные и непостоянные. Там каждый раз меняется, соответственно, синергия. Вот. Поэтому в каждой игре они всегда разнообразны. И почему я именно сейчас захотел показать вам звездочетах? Потому что там звездочеты дают убийственность. Убийственность дают за каждую трехзвездочную фигуру. Каждая трехзвездочная фигура дает плюс 5% убийственности. Что такое убийственность? Это повышение всего урона, наносимого по вражеским фигурам. Вот. И почему именно звездочет, почему именно Лулу и Милио? Во-первых, я буду на 6 уровне ролиться, собирать Милио, потому что она довольно-таки приятный кири, плюс она собирается приятно, плюс это разрушители времени, которые дают опыт и халявные роллы, плюс там есть танк и, соответственно, сейчас, секундочку, 10 опыта. Такое, 8 опыта, 1. Ну, такие аугментации, конечно. Кстати, кто вдруг забыл, то вот это вот называется аугментация. Что мне дало? Опа, что-то интересное. Еще и Кейтлин 2 звезды. Не, ну я поставлю Кейтлин, Брайера продам. Ну, я буду брать клятву защитника. Королевский венец, он, конечно, прикольный, но я возьму клятву защитника. Он будет мне ману регенить, будет давать броню сопротивления. Вот, еще и такую вот броню сделаю. Вот, посох бездны мне не нужен, предсмертный шепот мне не нужен, потому что у меня будет синергия новая, у меня будет Атрокс, который будет раскалывать, соответственно, врагам броню и сопротивление. Поэтому предметы, которые раскалывают броню и сопротивление, мне не нужны. Мне нужны дамажные предметы, а именно в Лулу мне надо 2 зуба Нашора и драгоценная перчатка. Таким образом, если я сделаю 100% шанс крита, и 2 зуба Нашора они стакаются именно по статам, и, соответственно, они мне будут регенить за каждую тычку 8 маны. Ну, то есть каждая по 4, а когда критует по... Точнее, не так. Каждый зуб Нашора, он дает просто стычки 2 манрегена. А если критуешь, то 4 манрегена. И вот 2 зуба Нашора, они дают неплохо статов, скорости атаки, ну, всего по чуть-чуть дают. Ну и по 8 маны буду регенить, соответственно, за каждую тычку с крита. Еще и Джакс приходит вообще по кайфу. Вот. И в чем прикол Лулу? Лула, она запускает метеориты. И вот в данной синергии, которая вот у меня сейчас, которая дает убийственность, когда Лулу запускает определенное количество умений, она дает вам денежку еще. И с помощью этой денежки вы, соответственно, можете что? Правильно усиливаться, ролиться и тому подобное. Я дам свою рекомендацию. Я так потестировал немножко, но я пришел к тому, что вам нужно собрать сразу Милио Керри, играть через разрушители времени, докидывать, соответственно, немножко звездочетов. Падает Лулу прекрасно, не падает печально, конечно, на 6 уровне, но нужно собрать обязательно Джакса, обязательно Милио, желательно собрать, конечно, Пантеона, ну, потому что Пантеон это один из танков основных ваш будут. Там в дальнейшем, конечно, будет еще Маукай из Новы, который тоже будет танком. Вот, кстати, Маукай в синергии новой будет давать через 8 секунд лечение всем своим союзникам, 12% от их максимального здоровья, что это вообще очень круто. На самом деле синергия новая, она такая простая и прикольная. Я вам когда-то ее запишу полностью и расскажу, что куда к чему. Ну, вот поговорим по вот такой вот простой сборочке. Кто хочет научиться играть в эту игру, я рекомендую. И, кстати, ребят, по поводу исповеди новичка. Все будет. Я буду выходной.
спокойно все запишу. Кстати, под предыдущим роликом там мне и советы прилетели, и вопросы прилетели, поэтому, ребят, активничаем в комментариях, ну и, соответственно, не забываем меня поддерживать, подсказывать мне тоже, потому что я еще считаю себя новичком, потому что, ну, платина 4 это не алмаз хотя бы. Я думаю, алмаз можно уже считать хайрангом, потому что вот после платины идет изумруд, потом идет уже алмаз. Вот. Ткачи судьбы, они дают точность и, соответственно, удачу. Вот видите, тут проводит проверку дважды, выбирая лучший результат. То есть, видите, пассивно при атаке с шансом 15%, и там в скобках удачи написано. То есть, дает тычку, и там каким-то образом он там перевыбор делает, и, соответственно, чаще сильную тычку наносит. Вот. И, соответственно, по поводу Лулу, и почему именно Милио, почему именно Пантеон, потому что Пантеон, он еще репликатор. А что такое репликатор? Это ваши способности двоятся. То есть, грубо говоря, 2 раза кастуется способность, только вторая способность, которая с помощью репликаторов будет идти, она будет наносить меньше урона. Не, ну надо брать артефакт, я думаю. Хотя... Не, я артефакт беру, потому что артефакты в этой игре важны, и мне нужно целых 2 делать мейновых керри. Капля, перчатка. Ну, блин, на самом деле здесь все говно предметы. Ой, ошибочку немножко сделал. Надо было копье Сидзвина сделать через меч и каплю. Но по итогу взял капельку. Ну, тоже, в принципе, неплохо пойдет. Оно манореген будет давать немножко урона. Боже, я хочу вам пожаловаться немножко. У меня за окном сверчки вовсю кричат. И они меня просто бесят. Вот я надеюсь, это на микрофон не слышно. Но мне это так слышно, что ну его в баню. Вот, синее усиление. Она дает из всех источников манореген. Наоборот. Больше силы умения, силы атаки из всех источников. Ну и плюс 5 манорегена. Ну и плюс чуть-чуть статов дает по 15%, что тоже, в принципе, как бы неплохо. Поэтому, в принципе, нормальный артефакт. Ну, кстати, я могу сейчас сделать так. Смотрите, я сделаю так. Я сейчас закидываю сюда. И закидываю... Ну да, можно, в принципе, закинуть. Я просто так сейчас закинул эти предметы, чтобы просто повысить себе урон героев. Ну и побольше выживать, можно так сказать. Даже, видите, получается побеждать. Кстати, против Марка. Знаете, вот я не могу, знаете, с уверенностью сказать о том, что вот эта вот сборка, которую я сейчас буду показывать, она может чуть ли не разорвать все и вся. Скорее всего, она не сможет разорвать все и все, но она просто приятная. И именно лучше играть на звездочетах, которые дают убийственность, чтобы когда вы пособирали фигуры в 3 звезды, вы получили кучу убийственности, и, соответственно, ваши фигуры дамажат, просто закачаешься. Ну и когда вы поставите синергию новую, то вы сразу всем будете раскалывать броню и сопротивление. Ну, об этом я уже говорил, как бы, да. Ну, повторение, мать учения, как говорится. Мне, кстати, нужен в комментариях ваш фидбэк по поводу, как звучит мой голос на фоне игры. Игра слишком тихая, может мой голос слишком тихий, то есть как подкорректировать, потому что я вот как бы слушал в наушниках, мне нормально, мне слышно игру, слышно мой голос, и в целом все в порядке. Вот. И, кстати, в комментариях пишите по поводу ваших сборок, которые вы хотите, чтобы я протестировал. Я вот, кстати, пытаюсь записать вот эту вот непонятную сборочку, которую играет, не знаю, куча народа, это через реликтов, через Керри Джинкса и... Ну все, в принципе, реликты и Керри Джинкс. Вот, все. Ставим разрушители времени. По поводу разрушителей времени. В чем их прикол? Смотрите. Если вы побеждаете, вы получаете сферу. Не сферу, ядро. Ядро, которое накапливает опыт, ну, за победы. Там 1 опыта сейчас, по-моему, на моей стадии. Вот, потом 2 опыта, потом 3 опыта дается за стадию. Там зависит от стадии. А когда вы проигрываете, вы получаете халявный ролл. Что, в принципе, тоже как бы приятный бонус. Что-то по предметам не густо, если честно, вообще. Вообще не густо по предметам. Так, что у нас тут? О, лопаточка звезды. Не, ну как бы можно было бы взять эмблему звездочетов. Но, если честно, что-то сомнительно. Не очень хочется. Чуть пантеона не забыл купить. Да ну просто у меня все звездочеты, они друг друга стакают, по чуть-чуть дают бонусов, потом я Раста поставлю сверху, и он будет мне еще давать кучу бонусов. То есть, понимаете, Джакс это мой танк, и он, кстати, очень жесткий танк. Он пока крутит своим шестом, он очень много урона блокирует.
И плюс, когда я поставлю Атрокса, это будет баф несокрушимых, а соответственно это чуть-чуть физ и маг сопротивления. Короче, не очень хочется мне делать звездочетов. Может, какую-то другую эмблему попробовать сделать. Может, лопатку вообще перековать, попробовать. Я, кстати, Twisted Fate продал, чтобы выйти в 40 монет. Ребят, как я раньше говорил, тут стандартно 50 монет это максимальная экономика. О, кстати, боевая аугментация. И я ее хочу взять. Каждые 5 секунд получать бонус, как бы почему бы нет. Вот. А ну-ка, переделаем, что мы тут можем? Так, перчаточку, во-первых, сразу сделаем. Раз. Посох бездны нам не нужен. Ну, синее усиление можно взять. Ну, не можно, а нужно. Если что, Раста продам. Ну, и либо продам. О, эмблема разрушителя времени. А мне нравится. А почему бы и нет? Вот так делаем, вот так делаем. Кайф. Не, ну эмблема разрушителя времени мне нравится. Израиля лишнего продаем сразу и все, кайфуем. В 50 монет сидим, сейчас берем быстренько шестое, на шестом начинаем жестко ролиться. Держим кулачки за то, что я очень быстро найду Милио. Потом найду Пантеона, Джакса. Ну, то есть все то, что мне надо, найду очень быстро 3 звезды. Потом я возьму седьмой, после того, как найду Милио, Пантеона и Джакса. На седьмом я буду ролить Лулу и Маукая с... Ну, все, в принципе, и Маукая. А там, может быть, Раста докину. Но там Раста я буду уже докидывать на 8, когда уже будет полная комбинация. Но это все сейчас покажу. Мне просто не нравятся сейчас мои предметы. Я очень надеюсь, что мне выпадет аугментация предмет Пандоры. Потому что вот эта вот аугментация, которая предметы Пандоры, она перерабатывает каждый раунд все предметы, которые находятся в кармашке, можно это так назвать. Ну и, соответственно, эмблемы тоже будет перерабатывать. Ну, не то, что не перерабатывать, а переделывать их в другие предметы и все такое. Так что вот. Предметы Пандоры, мне аугментация очень нравится. Ну и на самом деле в такой вот сборке я рекомендую вот под Лулу, под Милю, вот именно под вот эту вот сборку, которую я сейчас хочу вам показать, больше боевых аугментаций, потому что ваши герои будут 3-го тира в основном, да, там, не, ну конечно в дальнейшем можно, если хорошо все пришло, то можно, соответственно, как бы и жестко усилиться, и там, не знаю, фиолочку найти, либо может вообще легендарочку найти, и будет вообще по кайфу. То есть 3-го керри, грубо говоря, можно будет найти и все. Так, ну и берем вот это вот усиление скорость. Хорошая аугментация. Лулу. Лулу надо брать, потому что там еще и фиолетовая штучечка есть, которая мне нужна. Поэтому ее я беру. Надеюсь, мне еще по предметам немножко хотя бы фартанет, хотя бы на одного героя. Ну, вообще желательно на 2, потому что у меня 2 керри, а не 3-го тира, их нужно жестко усиливать. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. У меня получается 7 неуникальных синергий. Так, все, поехали ролиться. Так, Лулу ставим. В нее закидываем усиление вот такое. Так, предметы из тебя вытягиваем, закидываем в тебя. Верю, что это сильнее будет. Пантеона собираем по кайфу. Так, в ячеечки закидываем. Так, Милио идет, хорошо. Джакс, отлично. Плюс танк. В него предметы сразу закидываем. Это нам надо. Еще и нос почесался. Надеюсь, чихать не буду. Но я думаю, Раста пока. Хотя... Может, стоило все-таки Раста продать. Ладно, сейчас посмотрим. Если проиграю этот раунд, то, в принципе, можно и Раста продать. Потому что я его еще не скоро выставлю. И этого Раста выставлю аж на 8 уровне. А, так ну я и проиграл, в принципе. Ну да. Продаем, короче, его, потом соберем. Его как бы тоже хотелось бы в 3 звезды забрать, потому что он тоже считается танком. Вот. Вот, вот, вот. Ну и самое главное, это собрать 2 керри и 2 танков. Вот этот Джакс мне идет, ни хрена себе, на секундочку. Так, героев 3-го тира мы будем попозже покупать. Сейчас это для меня дорого, и нет смысла на это тратить деньги. Сначала нужно фигур 2-го тира собрать. Единственное, что я именно не буду покупать фигур по типу Раста и Маукая.
Я буду покупать Лулу. Обязательно это надо. То есть Лулу мы 100% будем покупать в любом случае. Потому что надо. Это один из основных керри. То есть важный элемент моей сборки. Поэтому по-любому надо. Ее как бы, ну, мы покупаем 100 из 100 случаев. О, видите, бабки мне чисто будем делать деньги. Тут, конечно, челик против моей магии нормально так усилился. Ну ничего страшного. Я когда все дособираю, я поставлю себе синергию новую, и будет все по кайфу. Я буду вам раскалывать вашу броню. Не хочу я Twisted Fate продавать, я его хочу тоже 3 звезды собрать по бырику так. Так, Джакс идет, хорошо. Опа. О, не, ну это лютая имба, ребятки. Я хочу вам сказать, что это лютейшая имба. Еще и Джакс почти в 3 звезды. Та вообще песня. Короче, что делает вот это вот этот предмет? Запас маны сразу уменьшается на 10. И после каждого использования умения сразу еще уменьшается. Вот смотрите, 18 маны, 17 маны. Вообще кайф. Предметы нужны адекватные. Еще одна перчатка есть. Ну, ух ты, 80 монет. Сюда. Так, стоп, что мы делаем? Так, берем копье Седзвина, делаем. Плюс мана реген. У меня сейчас Милио будет кастовать, что не в себя. Так, что тут? Ургод в 2 звезды. Спасибо. Не надо. Джакс в 3 звезды. Отлично. Милио идет. Хорошо. Маукай сюда. Можно купить уже. Да, на. Милио еще идет. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, как пошло. Сюда. Так, что? Ну, сделаем еще перчатку. Отлично. Вот так, в Милио. Чтоб критовало. Перчатка вот это для магов просто имбовая тема. Потому что дает немножко магии. Дает шанс крита. Прям по кайфу. 35 шанса крита и 35 силы умений. Четко. Это нам надо. Все, пошла футболить. Это, короче, Милио Рональду. Можем ее так назвать, потому что она мячиком своим кидается. У нее способность это типа пнуть мячик. И этот мячик может несколько раз отскочить. Но отскакивает он, соответственно, с вероятностью. Так, что у нас тут, что у нас тут. Это, конечно, крутая уга. Посередине, но я возьму предметы. Предметы мне кровь из носа необходимы. Милио в 3 звезды. Сюда. О, ну это уже как бы приятненько. Так, мне сейчас нужно пантеона собрать. И после этого идем в уровень. На 7-м начинаем ролиться. Так, перчаточка. Ну, можно было бы еще одну перчатку сделать, но это уже как бы излишне. Это уже мы... Знаете, что мы сделаем? А мы сделаем вот так. Возьмем вот это. И я вот этот предмет соберу и переделаю так 2 предмета. Вот этот предмет, который клинок смерти, он мне максимально бесполезный, потому что у меня никто физическим билдом бить не будет. Кстати, да, у меня, если что, полностью будет магический билд. Не, ну можно, в принципе, в дальнейшем кого-нибудь докинуть, условного Киндреда. И, кстати, по поводу Милио. Почему еще я, кстати, беру ее и ставлю ткачей судьбы? Потому что этот мяч отскакивает с некой вероятностью. А ткачи судьбы эту вероятность увеличивает. И, соответственно, шанс того, что мячи будут отскакивать чаще, естественно, выше. Хорошие фиолки мне падают, правда? Они мне не нужны сейчас. Мы делаем чисто простой, легкий билд, который работает. И я рекомендую его использовать для новичков. Хороший, просто простой билд, который реально работает. Поэтому, ребятки, берите на вооружение. Используйте по максимуму. Так. Не, ну вот это ядро рассвета, это просто лють. У меня Милио кастует, что не в себя. Просто 9000 урона у Милио, на секундочку. Бэм. Просто футбол. Футбол. Бэм. Просто как она кастует. Тычка каст. Тычка каст. Жестко. Еще и опыт фармлю из-за того, что у меня эмблема разрушитель времени и стоит синергия разрушителя времени. Вот, кстати, вот это вот ядро, которое появляется, которое я продаю. Там написано на нем количество опыта. Там 1, 2.
А вдруг сейчас мне хорошая фигура выпадет нужная, а? А ну-ка. Пламя мести или свет в твоем сердце. Какая боль. Ладно, 2 нуну беру. Можно было бы, конечно, взять броню, но я лучше возьму 2 нуну, потому что они дороже продаются. Это плюс деньги. О, кстати. Морилономикон хороший предмет. Он будет резать хп реген у моих противников. И наносить как бы процентажный чистый урон. Это очень хорошо. Пойдет. Как мне на 6-м уровне Лулу идет, это просто закачаешься. Не, ну это точно моя игра, походу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну его в баню. Кстати, не менее важно будет решать расстановка. Не менее важно. Расстановка будет решать колоссальный процент побед, можно так это назвать. Мне бы, конечно, вот найти бы броню, просто бабки падают с Лулу. Напомню то, что в такой вот синергии, когда Лулу кастуют... Ёп твою медь! Вторая агментация нам мне нахрен не нужна, она дает силу атаки. Етить колотить! Как же я прокекал этот момент. Ой, ребятки, я еще как бы... О, ну ладно. Ладно, на ошибках учится. Я почему-то подумал, что это немножко другая аугментация, прикиньте. Она дает силу атаки умений. Ой, силу атаки просто, не силу атаки умений. Ладно. Короче, вот этот вот предмет, книжечка. Она наносит процентный урон от максимального хп противников, это раз. И второй момент, самый главный момент, это поджигает их и не дает им регениться адекватно. Это очень сильно. Урон, кстати, чистый от поджога. Этот 1% он чистый. И в лейте этот 1% ощущается хорошо. Хорош. Не, ну, конечно, 11 маны у героя. Это что-то с чем-то. Хорошее ядро рассвета. Фартануло так фартануло. Опа, броня. Броня пояс. Нет, мы скипаем, скипаем. Скипаем. 2 лука. Нам не надо. 30 монет. Тоже не надо. Это нам тоже не надо. Перчатка, броня. Ладно, возьмем перчатку, броню, потому что я сейчас кучу денег потрачу. Кстати, аномалия упала, хорошо. Так, это делаем так. Это мы делаем так. Все, четко. У меня получается упакованный сейчас герой. Это Пантеон. Точнее, Джакс, Пантеон. Пантеону на самом деле нужно будет найти один предмет. Это каменный доспех Гаргулья. А может я поделюсь. У Джакса какой-нибудь заберу предмет. И поделюсь. А там, кстати, чел. Что нам упало? Ого! Шляпа Рабадона. Вот эта шляпа Рабадона, конечно, очень сильный предмет. Или зуб Нашора взять, чтобы прям ману регенить. Да, на зуб Нашора взял, если что. Чтобы прям жестко ману регенить. У меня сейчас 60% шанс крита, будет 80% шанс крита. И каждая тычка будет, грубо говоря, по 4 маны. Ну, почти каждая, потому что 20% не будет не хватать. Немножко провтыкалась аугментация. Не та боевая аугментация выпала, которую я хотел бы. Я хотел... Ну, я думал, что это магическая аугментация. Ну, индюк тоже думал, пока в суп не попал. Да. Беда. Ну ладно. В целом все неплохо. Все очень даже неплохо. Маука еще. Опа, пантеончик. Сюда. Так, ну что я хочу сказать? Что я хочу сказать? Идем в уровень. Идем в уровень. Начинаем ролить Маукая. Найдем Лулу. Найдем Маукая. А там мы уже можем пойти в 8-й. Поставить Рааста. Усилить себе немножко статов. В чем суть этого Рааста? Раст дает синергию, что за каждую не уникальную особенность вашей сборки, вот этой вот особенность синергии, вы получаете 2 брони, 2 сопротивления и 2% скорости атаки. Это довольно-таки приятный баф, особенно
когда вы, грубо говоря, играете вот в такой вот сборной солянки, если так можно это назвать. 3 опыта уже получаю. Хорош. Не, мне нравится разрушитель времени. Я себе буду экономить деньги еще и на опыте. Вот так вот. Кстати, меня там спрашивали в комментариях, когда будут ролики по авточес. Ребята, ролики по авточес не будут. Все. Я полностью перешел на Teamfight Tactics. Поэтому роликов по авточес больше не будет. Не, ну конечно, как мне там в чате Телеграма писали о том, что типа, ну, Саня, за 30 тысяч долларов весь месяц по 12 часов будешь стримить авточест? Вопросов нет вообще. 35% убийственности у меня сейчас. Это у меня только 4 фигуры. За 4 фигуры я получаю 20% убийственности. Сейчас Лулу соберу, это будет 5-я фигура, будет 25. Маукая соберу, это будет 30. Ну, короче, 40% будет. Да, может, Раста соберу, если получится. Раст тоже, кстати, неплохой танк. Можно его брать. Он нормально так урона может подпитывать. Не, ну это жесткий предмет, конечно, в Милио. Мне очень нравится этот предмет в Милио. Урона наносит колоссально. Еще и бабки сыпятся. Хорошо пошло. Опа, доспех Вармога. Я, наверное, возьму доспех Вармога и усилю себе Пантеона. Пантеон будет жирнее. Ну, конечно, не такой плотный, потому что каменного доспеха Гаргули не будет. Но все равно он будет жирненький, плотненький. Прям нормально будет наваливать. Надо Маукая еще собрать в 3 звезды, вообще по кайфу будет. Можно будет в Маукай в дальнейшем перекинуть предмет, это будет еще жестче. Потому что сам герой Маукай, он со всех источников, которые дают хп, получает на 50% больше. То есть вы даете ему предмет на 1000 хп, он получает 1500 хп с предмета. Очень сильный герой, очень сильный танк. Не, ну все, пошла возня. Ай, красота. Мне бы, блин, конечно, еще один зуб на Шора. И вообще цены не было. Просто, чтобы Лула, грубо говоря, каждую тычку давала и сразу кастовала свою ультуху. На Милио сейчас лидирует. 14800 урона. Сюда. Я, короче, знаете что? Я, наверное, сразу пойду в уровень. Пойду в уровень. Темная звезда. Через дракона будет играть. Через Аурелиона Соло. Это сильно, на самом деле, сборочка через Аурелион Соло. Но ее нужно правильно собирать. Надо тоже будет вам показать темную звезду через Аурелион Соло. Прикольная такая вот сборка получается. Давай. Давай, Милио, мячики начинай свои кидать. Еще и метеориты сверху летят. Блин, жалко, мне не выпала аугментация, которая дает через 8 секунд после начала боя. Там каждую секунду, по-моему, по 5% силы умения и силы атаки. Я перепутал вот эту вот аугментацию вторую. Вот вторая аугментация, по сути, у меня сейчас бесполезная. Она мне ничего не дает. Потому что мои герои, они не бьют физой. Ну ладно. Сделал ошибку, так сделал ошибку. Я, короче, решил, если что, на 8 уровне ролиться. Буду ролиться на 8 уровне. Я просто хочу поставить Раст и усилить себе стол. Тут чел на галактике Грува играет. Вот тоже, ребят, напишите в комментах, вам интересно посмотреть галактику Грува? Потому что галактика Грува это одна из самых метовых сборок сейчас. Грубо говоря, топ-1 играет на ней каждый второй. Мало кто играет на чем-то разнообразном. Все в основном играют вот на галактике Грува. Если это интересно, то я, соответственно, буду пытаться записать. Блин, классно то, что мне выпало именно лопаточка. Перчатки вора. Но я, наверное, возьму перчатки вора. Я не думаю, что просто игра будет настолько долгая, чтобы я нашел еще себе пачку предметов в танка. Так, Раст выставился. Отлично, автоматически он выставился, потому что я поздно апнул уровень. Вот, 14% скорость атаки, 14 брони и сопротивления. В принципе, как бонус статы, это неплохо. Это очень даже неплохо.
Я, знаете, даже не хочу эмблему разрушителей времени разбирать. Ой, хорошо. 4 опыта уже получаю за бой. На стадии 6-1 и получаешь 4 опыта. Кайф. Кстати, а ну-ка. Вот это, вот это. Давай попробуем пересобрать. Что у нас? Я хотел, конечно, еще один домашний предмет. Ну, как говорится, Саня, мало чего ты там хотел. Там у кого-то серия побед. А я вот, кстати, знаете, что не обращал внимания? Когда ты чуваку сбиваешь винстрик, ты получаешь за это бабки? За его винстрик или нет? Напишите в комментариях, пожалуйста, ты получаешь бабки за сбитие винстрика или нет? Потому что я как-то не обращал внимания вообще. Тут настолько все динамично и быстро, что на это тупо не обращаешь внимания, если честно. Ой, какой же разрыв просто. Не, ну мне прям, знаете, все по фэншую выпало. Все вот как... Вот как это сказать? Все, я с типом 1-1 остался. Надо полностью ролиться. Поехали, Маукай, Раст. Надо еще кого-нибудь в 3 звезды собрать. Пожалуйста, Маукая собрать. Давай, еще 2. Дай. Дай. Игра, ну дай. Ну! Падло, давай. Раст, хорошо. Нехорошо. Маукай пришел. Одного Маукая мне не хватило, чтобы собрать его в 3 звезды, прикиньте. Ну все. С типом 1 на 1. Иди сюда, мой дорогой. Иди сюда, мой сладкий. Смотри, лови. Лови мячики. Лови метеории. Кстати, это не метеоры, это монетки. Прикиньте. Я только сейчас обратил внимание, что это монетки. Прикол. Ну, ребят, рабочая сборочка. Рабочая. Я, кстати, если что, немножко себе ранг подслил, но это чисто из-за того, что я пытался собрать реликтов через Джинкс. Ну, сложно как-то, сложно. Ну, такая вот сборка получилась. Все на самом деле очень хорошо шло. Я думал, что будет немножко посложнее, конечно, но пошло все как по маслу, и мне нравится. Что еще добавить? Пробуйте, экспериментируйте. Но вот сразу говорю то, что вам по-любому понадобится 2 зуба на шоры и 1 перчатка в лулу, чтобы она постоянно кастовала свою способность нон-стопом. И не всегда критовали эти метеориты. Вот. Ну, в принципе, все. Что думаете по поводу этой игры? Напишите в комментариях. Не забудьте поставить лайк и подписаться, если до сих пор этого не сделали. Также подписываемся на мой телеграм-канал. Все ссылки закреплены в описании под видео, в комментариях под видео и на экране появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.